ежик. Да ты не ежик. Ты целый дикобраз. Рассказывай стишок, ёлка. С белой бородкой, странную походкой дедушка к нам идет. Пахнет селедкой, салом и... Все. Слезай потихоньку. Заслужил внучек подарок. Я смотрю, елочку нарядил. Ждал подарочек-то? Конечно. Дедушка знал, привез. Слушай, по-моему, я подарки перепутал, внучек. Это не твой. Да ничего, дедушка. Теперь я знаю, кто мне поможет елочку украсить. А пока дети спорят, как украсить елку, давайте посмотрим, из какого леса она к нам приехала. Мы хотим пожелать вам новых творческих идей и успехов во всех начинаниях. Будьте хорошими мальчиками и девочками. Не забывайте ставить лайк, подписываться на наш канал, а также страницы ВКонтакте и Инстаграм. Увидимся в Новом году!